Владимира отправляется в музей в детей. Детей, которые не знают, что в интернете. Потому как где ты на собственном примере, на собственном примере успеха воспитывать новое поколение, воспитывать новых чемпионов, воспитывать тех, которыми можно будет гордиться нам, нашим детям и, возможно, нашим другам. вас ждет. Проходите, пожалуйста, в очень интересные музеи. для того, чтобы не только лишь дома родители или друзья могли видеть, а могли видеть все, кому интересно путь к вершинам, путь к победе. И сегодня, присутствуя сейчас, я первый раз видел интерактивное шоу, которое находится вот здесь, на территории республиканского. История одной мечты. Честно говоря, я... Впервые был и впечатлен, мне так интересно было посетить музей братьев Квичков, вы себе не можете представить. А, Сергей, спасибо большое. Я надеюсь, что а, этот музей будет большой мотивацией для детей. Для детей, которые будут идти в спортивные секции. Стать перед собой задачей и добиваться успехов. Потому что спорт не имеет границ. Спорт величественный, спорт... Открывает большие возможности. Он дал возможность мне и Владимиру. Я уверен, что каждому, кто будет заниматься спортом, он даст не только лишь здоровье, не только лишь умение, не только лишь а, возможности ставить цели и умение достигать их, он даст намного больше. Как Нельсон Станда... Мандела сказал, спорт имеет силу изменить мир. Это как раз хороший пример. К тому, кто придет сегодня, посмотрит не только лишь экспонаты, а посмотрит интерактивное шоу, которого примеры я, которого не знаю. Сергей, спасибо. Спасибо, Сергей. Я сегодня также, можно сказать, впервые видел интерактивное шоу и также пообщался с теми, кто видел. Это впечатляет. Сергей, спасибо. Очень профессионально сделано. На самом, европейском, самом настоящем европейском стандарте. Я думаю, даже европейцам будет завидно иметь такой музей. А то, что сказал Виталий, я хочу в дополнение сказать, и это факт. Полагаясь на практике, я сейчас стоял и чувствовал себя 10, 12, 14-летним парнем. Когда-то я также посещал музей, наблюдал за экспозициями, за предметами, которые или трофейми, которые принадлежали спортсменам, которые меня вдохновляли, и сегодня мы видим, что действительно вдохновление, которое тебе дается в подростковом возрасте, осуществляется потом свои собственные трофеи. Я также, как и Виталий, рад поделиться этими трофеями с музеем, выставкой. И я хочу эту идею также, я сказал вам, Сергей, я хотел, чтобы это стало традицией, чтобы Олимпийский стал центром спорта и эта выставка в музее была не только лишь посвящена братьям бычко а у нас много великих спортсменов в нашей стране, которые будут мотивировать подростков и будущих олимпийских чемпионов и чемпионов мира. Это и Сергей Губка, который сегодня также присутствует на открытии, и Андрей Шевченко, и Сергей Лебров, и Яна Клочкова, и очень многие-многие спортсмены, которые действительно заслуживают Уважения, и я уверен в том, что если они представят свои экспонаты И можно будет такую выставку расширить И действительно гордиться этим Что в нашей стране есть наглядный пример для подражания Для подражания подростков в их будущей жизни И самое главное, что преподает спорт Спорт, или когда подросток занимается, подросток занимается спортом Ему нужно стать чемпионом Но не только лишь в спорте, а самое главное, чемпионом в жизни это еще важнее, нежели спорт. Спасибо за внимание, спасибо за открытие. Спасибо большое, Сергей. Ну, Алла, вернусь вас и расскажите, как вам удалось создать это в таком формате. Это же не формат современной Украины даже, это формат европейский. Это вы где-то подсмотрели или это вот кто-то из наших дизайнеров постарался и придумал? В первую очередь, я думаю, спасибо Виталию Владимиру. Мы год строили этот музей. Виталий и Владимир дали очень много идей, мы год над ними издевались. Год, несмотря на то, что они очень занятые люди, они э, с удовольствием принимали участие в э, этом. Я знаю, Владимир лично вез в ПСА суть спортивных Виталий, мы пришли домой и буквально вынесли полдома. И ограбили его, буквально вынесли полдома. Без вашего участия, без вашей истории одной мечты это было бы невозможно. Также я хочу поблагодарить всех ребят из фан-клуба, это Михаил Лисинский, Сергей Найдов, Максим Розенко, режиссера Сергея Долбилова, который снял фильм, который стал основой замечательного мультимедийного шоу, которое вас может погрузить в атмосферу боя. И вот именно вся эта идея принадлежит всей названной команде, начиная от Виталия Владимировича и Владимира Кличко, заканчивая теми лагами, ребятами, которых я назвал. Большое вам спасибо. Виталий Владимировна, очень нужны ваши победы, особенно в это непростое время. Украины. Мы считаем, что ваши заслуги это национальное достояние для страны. Поэтому большое вам спасибо. И мы хотим, чтобы каждый украинец, который придет в этот музей, пережил вместе с вами, Виталий, историю одной мечты. И эта история была примером для многих, особенно для подрастающего поколения. Большое вам спасибо. Спасибо большое, Сергей. А я хочу ваше внимание еще, господа, обратить на второго Владимира, который появился здесь рядом с настоящим Владимиром. А это, наверное, продолжение тех слов, которые говорил Владимир Кличко, о том, что нужно обращать внимание и на чемпионов в других видах спорта. И Виталий Тайнивченко, представитель школы борьбы, его проект, который называется «Heroes», это проект, который собирает всех олимпийских чемпионов всех годов. И вот каждый год выпускается школа борьбы. Вот такой вот календарь. А в этом году была инсталляция. Я так понимаю, это подарок, да, Виталий? Скажите. Да, спасибо. Это вам подарок. Не с пустыми руками, неудобно. Вы меня не пригласили, поэтому это то, что я вам договорил, Виталий Владимирович. Я придумал с пустыми руками. Я надеюсь, вам понравится. Это масштаб один к одному. Ровно ваш рост. Ну, не знаю, вес, наверное, не ваш. Там на каблуках просто. Да. И... І... Поздравляю, спасибо. Вы можете это подарок выставить? Да, это подарок выставить, да. да. Телеканал 1 плюс 1, Тяна виправляє. У мене запитання до Володимира. Це також досягнення. Ви, напевно, що скоро станете батьком. Чи правда, що ваша наречена вагітна і чи буде весілля? Стати родителем была доножена моя мечта и, и что э, но комментировать, комментировать я не хочу, а я знаю только лишь одно, что каждая мечта, в конечном счете, мы это видим на примере выставки, ос осуществляется, воплощается в жизнь. Поэтому я надеюсь, что это просто Я думаю, что самый ценный экспонат, каждый из них, там нет ни ценных экспонатов. Могу лишь только пригласить и самим оценить, какие-то из экспонатов имеют свою уникальность, больше или меньше, но они все уникальны, потому что практически все связаны нитью невидимой истории прохождения к мечте, нашей совместной мечте стать чемпионами. Здесь присутствуют чемпионские пояса, которые будут находиться здесь до следующего поединка. Где-то за неделю до поединка я их наверняка заберу, если ничего против иметь не будете, для того, чтобы их потом презентировать на пресс-конференции перед поединком уже в ринге. Но, естественно, потом они вернутся снова на свои места и останутся здесь э, на все время, также после моей спортивной карьеры. Оксана Дума, журнал «Эксклюзив Стайл». Питание до пана Виталия. <coughs> в зале на выставке вы снова поражили той нелегкий момент, поединка с Леннексом Льюисом. Поделитесь, пожалуйста, что вы сейчас переживали, Коли знову згадували ті моменти. Знаєте, що я зайшов, подивився, а, те, що там був, був дуже вражений від а, світло таке цікаве. Звук вражає. Дуже сильно. Урашки побігли. Був декілька місяців тому, подивився приміщення, воно було пусте. И то, что сейчас побачил, оно вражает. И там прийти, подивитись, цикаво. Такого, э, могу сказать, я такого музея еще не бачил. Но Ну, из публикаций о вас я прочитал, что э, время абсолютно чемпиона ушло, и вам просто не дадут объединить все пояса. Прокомментируйте, пожалуйста, если возможно, возможность... Это по поводу последнего завоевания Дармяна пояса вашего Виталия. Вот. Будет ли такая возможность и объединить ли вы действительно все пояса и войдете в историю абсолютным чемпионом де-факто? Отвечу или продолжу ту же тематику, тематику мечты. Нам наверняка никто изначально не верил, когда мы говорили, мы хотим завоевать все пояса и стать чемпионами в одно и то же самое время. Что было или начали олимпийским чемпионом? Кстати, медаль ответить, какой из экспонатов, также олимпийская медаль, присутствует здесь. В общем, очень много uh, у меня есть такая мечта объединить я знаю что тяжело есть также и политика в спорте uh, чемпионом версии ВВЦ где Виталий uh, был для этого чемпион многие, многие годы стал Стивен. Стивен также имеет uh, знаменитого форму как Блокейк. сейчас до сих пор проходят переговоры о а только возможно поединке есть дата поединка 6 сентября пока еще место и соперник не понятен но я уверен что когда мечтаешь и делаешь шаги к этой мечте, к этой цели, ты всегда ее добьешься и достигнешь. Поэтому я надеюсь, и хочу сказать до конца своей карьеры, надеюсь раньше, что я завладею, завладею этим чемпионским поясом, и он вернется в семью Как представитель олимпийской семьи, я хочу высказать слова благодарности им за их выдающиеся достижения. Я хочу высказать слова благодарности Сергею вам за ту инициативу, потому что, которую мы сегодня видим. Потому что дети, которые присутствуют, и люди, которые будут приходить, действительно это будет вдохновлять нашу молодежь, наших будущих героев спорта на такие подвиги, которые совершили братья. Поэтому я от имени олимпийской семьи, семьи хочу кое-что передать вам в коллекцию, те достижения, которые есть, это действительно героические. Поэтому я хочу, Юрий, можно передать вот эту статуэтку для музея, потому что вы наши герои. А вот эта книга, это одна из двух тому, здесь твоя история в олимпийском движении, а Виталий вице-президент Национального олимпийского комитета, на всякий случай уже 8 лет. Поэтому это Наша олимпийская семья, мы вами гордимся. Счастья, успехов и новых успехов. Спасибо. Вам. Спасибо. Сергей Назарович. Я опять же продолжу тему а, мечтаний. Сергеем Назаровичем мы были на Олимпийских играх в 2000, извиняюсь, в 1996 году в Атланте, и у меня было огромное желание сфотографироваться с Сергеем. И на параде открытия моя мечта существует в жизни. Этот фотография до сих пор у меня хранится дома, и я также отменился своими чувствами уже раньше я рассказывал вам поэтому тебе уже сегодня рассказывал и я хотел бы также спросить задать вопрос мы на эту еще не общались но есть такая идея идея мысль продолжить продолжить то что фан клуб братьев лишко сделали сегодня такую выставку продолжить с другими олимпийскими чемпионами и чемпионами в спорте и также в жизни как мы видим и открыть эту экспозицию с новой с новой дополнительной выставкой там где будут трофеи ваши Сергей и трофеи Андрея Шевченко и многих других спортсменов, и Яны Клачковой. Поэтому, если вы ничего против не имеете, чтобы отдельная секция была открыта, и там, где вы можете предоставить какие-то экспонаты, которые, я знаю, дороги для вас, но они также дороги для нашей нации. Вы против, не имеете ничего? Я думаю, это прекрасная идея, потому что когда строился... НСК... Вообще на, на НСК Олимпийском был музей спортивной славы Украины. Когда строился этот комплекс, соответственно, мы обсуждали, и нам удалось сохранить место под музей. Здесь все есть для того, чтобы был серьезный музей спорта Украины. Где и братья, и Шевченко, и Ребровы и Клочковый и Добрынской. У нас ну, действительно, Владимир, выдающиеся личности. Я думаю, и при помощи мэра мы сможем это выходить. И достойный ринг на полстолета. Новый, новый мировой рекорд. Дорогие друзья, специальный сюрприз для братьев, специальный сюрприз для всех гостей. Группа ECDC Киев He Hells день. Сегодня открытие Я хочу поблагодарить всех фанатов, тех фан-клубов, -фан фан тех ребят, которые приезжают. Они знают, мы постоянно встречаемся с ними в разных странах а -а за их поддержку. И здорово, что от открылся такой музей. Я надеюсь, этот музей, с -э выставка, вернее, музей-выставка «История одной мечты» станет хорошей мотивацией для ребят, мальчишек, девчонок, ставить перед собой задачи, мечтать и делать все для того, чтобы мечта стала реальностью. Потому что нет ничего невозможного. Спасибо.